Вы потом можете сами нарисовать э, эту коробочку. Итак, берем лист бумаги, любой. У меня нет, и просто я вам покажу. Я уже пробовала, я... у нас получится, у меня вот такой получился. У нас получится обычная как бы коробка. И берем белый лист и складываем его вот так. Проглаживаем хорошенько. Разгибаем. С другой стороны складываем. Проглаживаем очень хорошо. Дальше. Складываем пополам. Очень хорошо надо проглаживать. Разгибаем. С другой стороны пополам сгибаем. у нас получилось вот такая дальше берем и складываем серединке угол вот угол мы сложили дальше другой угол складываем чтобы получилась вот такая вот как бы конфетка вот. вот конфетка получилась вот дальше переворачиваем ее вот вот тут вот и вот так вот и дальше вот так вот мы должны складывать вот так вот Сейчас я вам скажу по-другому, чтобы вам было видно. Вот, сейчас вот берем. И, и так вот мы А, вот вот, я не знаю, как это я вам показать, чтобы вам было понятно. Вот берем так оп. Вот, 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 оп, вот так вот, оп, все ловится у вас должно быть так, вот. Вот. И вот, так вот, Их вот, это. И вот, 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 по этой вот, линии надо по вот, и вот, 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 и осталось вот, вот, надо очень осторожно вот, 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 вот так вот это. Вот. Вот, мы сложили. Вот получилось такой квадратик. Вот тут вот должно, вот по краям должно вот так быть. Вот. Вот, краям должно вот так быть. Вот, мы вот так положили, чтобы вот тут не открывалось, а тут вот открывалось. Значит, Очень хорошо. М -м -м -м. М -м -м. переворачиваем его. Вот туда должно ну, вот так Вот. Дальше вот так вот кладем к середине. Поворачиваем. И эту тоже к середине. Заглаживаем. Вот так получается дальше. Берем. Вот так вот поглаживаем и потом до линии сгибаем. Все проглаживаем. Вот получилось вот такая вот. Вот она вот так должна получиться вот здесь. Переворачиваем. Дальше складываем в середине. Чтобы тут открывалось. Да. Складываем в середине. Вот так вот. И открыть. Вот так вот. Ой, неправильно я делаю. Вот так вот, вот так вот. Так, вот. и получится. Такой как бы домик должен получиться вот он. Домик. Вот, что то вот так вот берем и вот так вот открываем у вот, вас должно получиться если вы смотрели вот она у нас получается вот коробка вот коробка получилась вот теперь как сделать чтобы она была сердечко вот тут вот у вас есть линия сбила вот она так вот ее вот так вот покажете сейчас с двух сторон вот сразу не получится тут надо очень осторожно еще следовать. Даже я не знаю как объяснить чтобы вот у меня должно быть получается вот так вот Я не знаю. Чтобы вам понятно было. У меня получается очень получится. Вы должны перегладить все. И вот такой, вот. чтобы книгу сложить вот, вот такая вообще коробочка получилась. Да, можно ее вменить наклеить, вот и вот так вот и снять. Вот у меня что. Вот. Вот она вот такая. Или просто поставить куда-то ее, я не знаю куда. Лучше вам поставить ее. И туда какие-нибудь ленточки. Папа для украшения дневника. Так, эта коробка идет вообще очень легко. Если вы хотите ее обратно ходить, <coughs> Ну получится. Вот. вот, вот так вот, и вот, так вот и вот так вот вот так вот, вот. Вот, в общем, да, вот и тут вот. Только у нас было вот. видите, это же, а так вот, открывать можно. Можно. И вот так вот открывать. Ну, все, наша коробочка готова. Вот наша коробочка готова. Вот так она выглядит. Все делайте. В следующем видео покажу, как сделать коробочку сердечко.